декабре 2016 года клип «Я вижу сердцем» взорвал интернет и полюбился миллионам людей. Он трогает каждого своей искренностью и честными эмоциями. На презентации клипа песня была объявлена саундтреком новой кинокартины «Керел». Если бы не было этого клипа, могли бы возникнуть определенные вопросы. А так появился клип, это очень здорово. И этот клип сняла наш режиссер Любовь Борисова, режиссер монтажа. То есть она при монтаже, к ней вышли дети, которые поют, и попросили снять клип. 2017 год объявлен у нас в Якутске годом добра, и поэтому как-то мы сможем, очень даже, люди какие-то очень даже верят. Те, которые ребята учатся в коррекционных школах, они очень даже сильные духом люди. И поэтому как-то снять такой фильм, конечно, были, конечно, сложности. Эта тема является актуальной не только в России. Такие кино снимают везде. То есть и корейцы снимают, и американцы снимают. Я сам очень люблю такие фильмы, например, «Рэй» про слепого музыканта. И поэтому мы решили снять именно вот такой музыкальный фильм социального характера. У нас состав актерский в основном молодой, но при этом снялись такие актеры, как Петр Баснаев, это заслуженный артист России и Республики Саха-Якутия, Иннокентий Луковцев, он тоже является заслуженным артистом Республики Саха, и Аял Амосов также является заслуженным артистом. И остальные все молодые ребята снялись. Каждый, посмотревший клип «Я вижу сердцем» хотя бы раз, признавался, что ждет выхода фильма «Керел» на большом экране, и слова были оправданы. В день премьеры кинозалы были заполнены до отказа. Я сначала смотрел именно фильмы зарубежные, которые играли очень крутые артисты, которые играли слепых людей. Потом подошел к нашим ребятам, которые учатся в этой школе для слабовидящих. Я у них попросил именно показать мне, как они ориентируются в помещении, на улице, изучил их пластику и начал работать над этой ролью. Это самая главная проблема, сложность – это потерять расфокус зрения в самом. Чтобы не зафиксировать зрение где-то в определенном месте, так легче играется. А если фокус уже найден, тогда постоянно глаза где-то фиксируются. Это очень сложно тоже. Поэтому я искал и, по-моему, нашел, я думаю. После того, как мне помогли ребята, мы попытались снять такой человечный фильм, любовный, без сложных этих сюжетов. Главное, где является именно чувство людей, взаимопонимание и отношения. Это самое главное в нашем фильме. Мы так сняли то, что творчество именно является крыльями для этих людей, а все остальное они смогут уже достичь. Понимаю, что это будет это не провальная работа. И вопреки всему надо работать. Показать людям хороший, качественный фильм. Главная героиня фильма – Керел, студентка творческого университета. Из-за своих проблем с учебой ее отправляют на практику в качестве преподавателя вокального кружка в деревне. На своей новой работе героиня знакомится с молодым человеком, музыкантом Айталом. В малом возрасте он из-за детской шалости получил тяжелую травму глаз, что лишило его зрения. В процессе общения главные герои сближаются и влюбляются друг в друга. Отец Айтала, как и любой родитель ребенка с инвалидностью, оказывает гиперопеку своему сыну, пытаясь контролировать каждый его шаг. Поэтому он не в восторге от общения Айтала с Керел. Затронув в своей картине острую тему людей с инвалидностью в современном обществе, авторы хотели внести в массы, что, несмотря на свою особенность, каждый человек имеет равные права и возможности на жизнь. Зрителям, которым посчастливилось быть на премьере фильма, по достоинству оценили кинокартину «Керел». Мне очень понравилось все сюжет, все игра актеров. И продюсерская работа тоже мне очень понравилась. Все реалистично. Понравилось.
стоящий фильм, который не передать словами, если не посмотреть. Этот фильм многому обучает, потому что мы многое не замечаем в своей жизни. И фильм учит дорожить своей жизнью, дорожить своими близкими, поскольку это очень важно в своей жизни иметь возможность видеть, возможность общаться со своими близкими. Герой вообще очень круто раскрылся, я, по моему мнению, очень растрогал. Я сама эмоциональная, и вот, мне очень понравился фильм, очень классно получился. Хочу, чтобы они все посмотрели. Фильм очень, эмоциональному человеку очень сложно смотреть этот фильм. Я, например, не удержалась и очень заплакала. Айтал дораба. Каяхыллы, кайдаққыны. Үйәрәққар түхәйті хиленнің. Мен үләм әлбәға бәрт болам. Әйяқа хатан кәлбәт болдым. Онан каникулгар әрі көрсөк болдым. Ол әрін наға қомайыма. Хайын кәллақына ән бейкі иккен өріскә күйгілі керек бүт, хөтелік бүт. Ән меға күхіт бәтінеген, айтал. Өйді, мен eyяқа үшіге әрі бағарабын. Кейяқа үйері қаяннан ады. Ола аттаққына барытын өйдем. Онан кытат бұлой. Оттан мен өрі ән аттығар бар болым. Хыллыбын, кухабын, ән ағам. Многие считают, что инвалидность мешает человеку осуществить свои желания, получить профессию или заниматься любимым делом. Но это далеко не так. Герой нашей рубрики «Разные, но равные» Михаил Чекуров расскажет вам о себе и о своих достижениях. У меня детство было трудное, потому что я все время был один, то есть я жил как все был. У меня одежда была, конечно, но личное общение не было так, как бы дети все время говорили: ты инвалид, ты инвалид. Они не знали, кто я на самом деле. Я нормального обучения был. Я хотел, конечно, в школу поступить, но моя бабушка сказала, что нет, что он там будет делать. Дети его не поймут. Меня переходили учителя сейчас я с ними общался. А домашним обучением у меня были любимые предметы. Это география, математика и химия. После школы я сяду поступить в технику интернат. Поэтому я хотел поступить куда-то, и я хотел общаться, и я поступил в школу питанию, и там друзья появились, и я там учился. Благодаря бедным фонда Хаид я стал выступать на публике в
хотя бы маленькой публика, но они все равно люди. И я помню первый опыт Кайла, и там дети идут, меня мандияс охватила, и я думаю, как я могу говорить им. У меня тяга были, но у меня все нам будут поехать в Москву и участвовать на Comedy Battles, потому что я люблю смешить людей. И я думаю, что это будет удачная. Мне кажется, я смогу там выступать и общаться. И что-то не получается. Не бояться этого. Говорится, потом это сумею. Я тоже так нужно так поступить и видеть, каким я стал.